Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. Какой чудесный день, какой чудесный пень, какой чудесный я и песенка моя, ля-ля-ля. Не желаем жить, по-другому не желаем жить. По-другому ходим мы, по краю ходим мы, по краю ходим мы, по краю. А я все чаще замечаю, что меня как будто кто-то подменил. О морях и не мечтаю, телевизор мне природу заменил. Что было вчера, это забыть мне пора. Завтрашнего дня ни соседям, ни друзьям, никому не узнать меня, а не узнать меня. Подходите, ну, ближе, ближе. Вам урок преподнесу. Подлецов насквозь я вижу, подлецов насквозь я вижу. Зарубиться на носу. Человек собаки друг, человек собаки друг. Это знают все вокруг, это знают все вокруг. Понятно всем, как дважды два. Нет добрее существа. Наш Алешка ест украдкой в коридоре шоколадку. По три дольки в рот кладет, а ребяткам не дает. В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать, ногами дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.